Ассаляму алейкум, с вами Ислам ТВ. Пророк Мухаммад, алейхиссаляту вассалям, сказал: «Имейте больше детей, ибо я в судный день буду гордиться вашим числом перед другими общинами». Абу Дауд ан-Насаи. Одно из самых великих благ, которых Аллах даровал нам, рождение ребенка. Каждый мусульманин хочет особо обозначить для этого радостные события, чтобы будущее ребенка было праведным и благодатным. Поэтому каждый верующий стремится следовать посланнику Аллаха, алейхиссаляту вассалям, в действиях, связанных с рождением своего дитя. В связи с этим мы решили рассказать, какие действия должны знать и совершать родители новорожденных детей, для того, чтобы их с рождения не пугали джинны и их будущее было праведным и благодатным. И, иншаллах, это принесет пользу вам и вашему ребенку. С новорожденным связано 8 положений, и после соблюдения этих положений, иншаллах, ему ничто не навредит. Аллах в Коране говорит, смысловой перевод: «Скажи, если вы любите Аллаха, то следуйте за мной, и тогда Аллах возлюбит вас и простит вам ваши грехи, ведь Аллах прощающий, милосердный». Аль-Имран, аят 31. Первые два – азан и икамат, и здесь есть несколько моментов. Первый – тому, кто присутствует при родах, даже если это женщина, желательно прочитать азан в правое ухо новорожденного, подобно тому, как его читают для намаза. Также желательно прочитать икамат в левое ухо, подобно тому, как его читают для намаза. Не имеет значения, является ли новорожденным мальчиком или девочкой. На желательность этого указывает хадис, который передал имам ат-Тирмизи и Абу Дауд, согласно которому посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, произносил слова азана на ухо Хусейну после того, как Фатима родила его. Тирмизи сказал, что этот хадис хасан сахих, то есть достоверный хадис. Ибн Сунни передает, что посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, сказал: «Если тот, у кого родится ребенок, произнесет слова азана в правое ухо, а слова икамата в левое, то Сыбайн не причинит ему вреда». Сыбайн – это джин, представленный каждому человеку. Есть мнение, что это болезнь, которая постигает детей в раннем возрасте. То есть это джинны, которые на невидимом уровне живут с людьми в их домах. В основном они не вредят людям, за редким исключением. Но те из них, которые живут в санузлах, ванной и туалет, это шайтаны. Поэтому нам велено произносить «Аузу биллях» перед входом в туалет. Произнесение выражения «Аузу билляхи минаш шайтанир раджим» защищает человека от их вреда. Мудрость чтения азана и икамата в том, чтобы первым, что услышит ребенок в этом мире, было поминание Аллаха. Также азан дает надежду на безопасность ребенка, так как шайтан отступает и уходит, когда слышит поминание Аллаха. Третье. Тахник. Желательно протереть небо новорожденного ребенка, будь то мальчик или девочка, фиником как свежим, так и сушеным и вяленым, или чем-то другим сладким, например, изюмом. Как говорит имам ан-Навави в книге Шарх аль-Муслима, следует разжевать финик, пока он не превратится в пюре, так, чтобы его можно было с легкостью проглотить. Затем протереть им небо младенца так, чтобы часть сладкой массы попала в его желудок. Установлено, что пророк, алейхиссаляту вассалям, протирал таким образом небо многих детей-сподвижников. Имам Муслим передал от Аиши, да будет доволен ее Аллах, что к посланнику Аллаха, алейхиссаляту вассалям, приходили с детьми, и он благословлял их и делал им тахник. Сахих Муслима 286. Четвертое. Акика. Акика – это животные, которые приносятся в жертву в честь новорожденного. Жертвенные животные из-за новорожденного указано в достоверных хадисах. К ним относится следующий хадис, который передал имам Бухари от пророка, алейхиссаляту вассалям. «За новорожденного мальчика следует приносить жертву. Выпускайте за него кровь и устраните от него то, что ему навредит». Сахих Бухари 5472. Желательно в честь мальчика резать 2 баранов и в честь девочки 1. Доводом к этому служит хадис, который передал Абу Дауд от Аиши, и в котором он говорит: «Посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, велел нам принести в жертву в честь мальчика 2 равных барана, а в честь девочки 1 барана». Сунан Абу Дауда 28:34. Также передает от Абу Хурейры, что посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, сказал: «Иудеи приносят жертву в честь мальчика 1 барана, но не приносят жертву в честь девочки.
Вы же приносите в жертву в честь мальчика 2 барана, а в честь девочки 1. Муснат аль-Баззар 88:57. Если принести в жертву в честь мальчика 1 барана и ограничиться этим, то этого достаточно на основании того, что передано Абу Даудом и Байхаки от Ибн Аббаса. Посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, принес жертву в честь Хасана 1 барана и в честь Хусейна 1 барана. Сунан Абу Дауд 28:41. И еще, это очень важно, нежелательно пачкать голову ребенка кровью акикы, так как это действие из доисламского периода. Желательно протереть голову ребенка каким-нибудь благовонием, к примеру, водой с шафраном. Человеку же, за которого не совершили акику до его совершеннолетия, желательно самому совершить акику за себя. Обязательно уточните об этом у своих родных. 5. Именоречение. Это самое ответственное и приятное дело. Желательно дать ребенку имя в день его рождения или на 7-й день, лучше на 7-й день. Следует дать имя ребенку до совершения акика за него. Имам ан-Навави говорит в книге «Шарх Муслим», желательно поручить именоречение праведному человеку, чтобы он выбрал ребенку имя, которым доволен. Шарх Муслима 14/124. Желательно дать ребенку хорошее имя, следуя словам пророка, алейхиссаляту вассалям, которые передали и посчитали достоверными имам Ахмад, Абу Дауд и Ибн Хиббан. В судный день вас будут называть вашими именами и именами ваших отцов, поэтому выбирайте хорошие имена. Муснат Ахмада 216/93, Сахих Ибн Хиббана 58/18, Сунан Абу Давуда 49/48. Однако нет вреда в том, чтобы дать другое имя с хорошим смыслом. Запрещено давать имя Всевышнего Аллаха, которое присуще только ему. 6. Бритье волос на голове. Тут их несколько положений. 1. Желательно сбривать все волосы на голове новорожденного на основании достоверного хадиса, переданного имамом ат-Тирмизи от пророка, алейхиссаляту вассалям. Мальчик связан залогом в виде акикы, животное режется за него на 7-й день его жизни. Ему бреют голову и нарекают именем. Сунан ат-Тирмизи 15:22. В сбривании волос новорожденного заключается большая польза и с медицинской точки зрения. Например, на голове не появляется плотная корочка, которая иногда вредит ребенку и может неприятно пахнуть. По достоверному мнению, сбривать волосы желательно как мальчикам, так и девочкам. Однако есть ученые, которые посчитали для девочек это нежелательным. 2. Недостаточно побрить часть головы или укоротить волосы, следует полностью сбрить их. Если же есть опасение, что сбривание волос причинит ребенку вред, то следует отказаться от него. 3. Желательно сбрить волосы на 7-й день его рождения. 4. Желательно сбривать волосы после совершения акикы, то есть после принесения жертвоприношения за ребенка. 7. Раздача милостыни золотом или серебром. Тут 2 положения. 1. Желательно раздать в качестве милостыни количество золота или серебра, или же их эквивалент бумажными деньгами, равные весу волос новорожденного. Доводом к этому служит достоверный хадис о том, что посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, велел Фатиме взвесить волосы Хасана и Хусейна и в качестве подаяния отдать серебро, равное весу этих волос. 2. Тому, кому в детстве не брили и за кого не была роздана милостыня золотом или серебром по весу волос. Если волосы с детства так и остались несбритыми, как говорит имам Заркаши, следует сбрить их и раздать милостыню. Однако в большинстве случаев этих волос на голове не остаются. Если же волосы в детстве уже брили, то ему следует вспомнить их примерный вес в день бритья и раздать золото и серебро в соответствии с ним. Если же вес волос неизвестен, следует ради предосторожности отдать милостыню в большем весе, как это сказал Хатыб Ширбини в книге Мугни аль-Мухтадж 6/142. 8. Обрезание. Обрезание – это удаление крайней плоти. По мнению большинства ученых, обрезание для мужчин является обязательным на основании слов Всевышнего Аллаха. Аллах в Коране говорит, смысловой перевод: «Затем мы внушили тебе, о Мухаммад, исповедуй религию Ибрагима, ведь он следовал истине и не принадлежал к числу многобожников». Ибн Касир, сура Аль-Имран, аят 95. А обрезание относилось к религии нашего господина Ибрагима, алейхиссалям. В обоих сборниках достоверных хадисов говорится:
что пророку Ибрагиму обрезание было сделано в возрасте 80 лет. В Сахихе Ибн Хиббана и Хакима говорится, что это произошло в возрасте 120 лет. Плата за обрезание берется из имущества самого ребенка, если оно у него есть, а если нет, то из имущества того, кто должен его обеспечивать, например, отца или матери. Если посторонний человек отдаст за это свои средства, то это тоже дозволяется. А Аллах знает истину. И да благословит Аллах нашего пророка Мухаммада, алейхиссаляту вассалям, и его сподвижников, и его семейства. Да хранит вас Аллах, дорогие подписчики. Альхамдулилля, я довел до тебя эти хадисы, и тебе было суждено дослушать их до конца. Иншаллах, получим все от этого пользу. Пишите свое мнение об этом, а кто знал, тот ставит лайк. И, возможно, об этом узнает еще больше людей. И обязательно не ленитесь выделять время для изучения своей религии. До новых встреч! Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.